Приветствую всех зрителей, подписчиков моего канала. Друзья, сегодня у нас рыбалка такая будет интересная в новом месте. Сам даже никогда здесь не был. Ну, хочу попробовать со спиннингом поплавать. Ну, вот нашел его это место. Река Бурлук. Рядом с Никольском. Вот такие места. Куда она тянется, не знаю. Ну, место перспективное. Сейчас лодку накачаю и поплаваю. Чисто на спиннинг буду сегодня рыбачить. Никакого карася, линя, чебака. Будет хищник сегодня. Время где-то около 12 часов. Рано утром я был на Никольске, там не клюет. Вот немножко переехал в другое место. Сейчас лодку накачаю и будем рыбачить. Давайте, не переключайтесь. Продолжаем потихонечку перемещаться. Я думаю, что место не запрессованное. Щука должна быть здесь присутствовать. Лилий очень много, кусты. Это именно то, что я искал. Длинный плес, чтобы его поплавать, исследовать его. Вот на одних и тех же местах рыбачу. Там в Никольске уже, наверное, всю щуку выловили. Место известное и это удар, это удар. Неужели первая щучка взяла? Надо ее взять это как-то. На вертушка обманула. Ну, о! Кидал. Но это хорошо, надежно взяла. Ну-ка. Небольшая. Что-то шнурки клюют. Крупная отдыхает, что ли? Ну ладно. На такую вертушку кислотную, пятерочку. Вот такая щучка. Маленькая. Друзья, смотрите, какие красивые места. Вон там заливчик. Там сейчас буду плавать. Какой берег обрывистый, глиняный. Ну, здесь ямка хорошая. Надо исследовать. Думаю, что вода еще мутноватая, я скажу. Может, из-за этого еще щука неактивная. Ну, хотя приманка у меня яркая. Ну, может, нет вообще щуки. Но без этого никак. Малек есть, значит, и хищник должен присутствовать. Может, просто он не активный. Есть. Всем привет, друзья. Сегодня выехали на рыбалку с сыном Артемом на речку ловить карася. В этом видео будет два видео. Вчера был на речке на Никольске, хотел щуку половить, но что-то, блин, клёва не было. Потом переехал на другое место. Так, ну вот, дед Сергей уже там мастрячит что-то. Вот Николай Сергеевич. Всем привет, подписчики.
С утра вот наловили они уже ведерочки, здесь карасик лежит. Вот столько, целое ведро. Сколько? С килограмм, наверное, будет. Вот такой карась. И там еще. Ну, доставать не будем. Ну, полное ведро карася. И потихонечку поклевывает. Сейчас мы продолжим. Даже Артем уже отличился. Поймал. Сейчас я донки установлю, удочки поставили. Привет на канал. Привет. Доволен? Да. Первого карася поймал в жизни? Да. Так что погодка сегодня ничего, так с утра дождик немножко был. Так, ну поклевки будут, будем включаться. Опа! Сидит. Да не надо с очками вот так вот. Что ты попробовал? Тихо, тихо. О, первый на удочку свою берем. Наконец-то взял карася на удочку. Тихо, потихонечку, Артем. Не торопись, не торопись. О, давай, давай сюда, подтягивай. Подтягивай. Тихо. А, капец это. Артем, ну ты сегодня ударил, прям красавчика. Таких карасей таскаешь. Подряд, а? Молодец. Так, продолжаем нашу рыбалку, друзья. Ну вот, когда поклевки, мы включаемся. Вижу. Ты тихо, ты так потихонечку поводи хоть на камеру, блядь. А тут ты тащишь, я даже не успеваю заснять тебя. Ну это вообще, это побольше, чем тот предыдущий был. Нарастающий, да? Николай Сергеевич. Так рыбаком станешь. Ну. Статус можно ставить. Ну показывай, и я пошел. Зачет. Пойдет. Молодец. Опять карася Николай тащит. Карась или подлещик? Карась. А что ты так далеко отходишь? Ну, Николай, да, у тебя уже полное ведро. Уже пакет. Уже в пакет складывает. Уже в пакете сколько карасей. Ну, с отцом дают жару сегодня. Опа, есть! Ух ты! Это что-то серьезное. А? Камера отключилась не вовремя. Тяни его за леску. Нифига себе! Вот это карась первый у меня такой здоровый на донку. Ну-ка подними его. Это капец, а? О, какой! Как сазан, блин. Охренеть. Вот как. Нормально выдернули, Артем. И, блин, камера села, блин. Ну, давай, все. Капец. Вот это Карасевича. Ну, это будет с килограмм, даже больше, наверное. Где-то. Камер нет еще. Сейчас. Ну-ка для сравнения. Для сравнения, давай сравним. Давай сравним. Такой же. Ну-ка. Такой же.
Один в один. Даже мой нет, чуть-чуть больше. Чуть-чуть. Мой, да? Да. Ну, на чуть-чуть. Ну, каких мы таскаем карасей. Капец. А. Ну-ка, садок его, блин. Стоять. Дернулся. О! Ёлки-палки, я пока хотел того вытащить, тут у Коли поклевка. Но это вообще нечто. Давай, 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 тащи. И тоже хороший карась. Тащи, тащи его. О, какого взял. Молодец, брат. Вот это клев, а. Тихо. Не матерись на камеру. Ну все, заснял. На, садок. Убирай садок. Давай быстрее. Все, дальше продолжаем. Папа, дергай хорошо. Так у меня там поклевка. Ой. Это, давай, давай, это там. Давай, давай, тяни. Здесь. Есть что? Тяжелый. Тяжело? Подматывай, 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 слабину не давай. Крути, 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 быстрее катушка. О, какой карась. Сюда, сюда, тащи, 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 тащи его. Тащи его. Артем, ты что творишь? Друзья, это нечто еще больше, чем тот, которого первого на донку мы закинули, поймали. Это капец, а. Ну это как сазан, блин, а. Это, наверное, будет уже где-то больше килограмма. Кило 100 может. Капец. Крокодил, а. Артем, ты доволен? Очень. Такого монстра вытащил. На закидушку, пока я здесь с маленьким карасиком боролся, Артем вот таких лапки таскает. Подожди, не торопись. Идет, идет. Карасевич идет. Ну, не сказать, что здоровый, но такой нормальный. Второго взял. Не торопись, Артем, подожди. Тебя тоже там таскают, да? Внимательно смотри за поплавком. Удочку держи, чтобы леску не телепала. Прямо поставь удочку. Идет, идет, идет. Хорош карась. Просто перехлестнулся он. Опа. На, закинь. Сюда. Вон еще собачка. Мужик. О, у нас сегодня рыбалка с собачками. А можно собачку брать? Таксы, да? А, собачку беру. Че, Николай, на рыбалку? Да? Молодец. Видишь, с тобой поздороваться. Ну вот. Давай заснимем Всем тебя. рыбакам привет Вот, передать. подписчик Николай с сыном. Приветствую. Привет. Руки в грязи. Ничего. О,
Это же рыбалка. Собачки друг друга нашли. Рыжая, черная. Там еще одна сидит. Ну что, располагайся, он рядом. Ну, То он таскает, вот парень приехал. Мы тоже вон там натаскали. Хороший карась. Я 2 штуки таких за килограмм взял. да? На закидушку. Мы Может, внучку там рядом. приехали прокатиться с внучкой. И этот, Мгм. давай заодно уже, где Виталя говорил. Мгм. Поедем. Где баллон искать? Туда поехали, смотрю, чуть сильно большие обрывы. Думаю, нет. Ну, Баллон, вот, походу, баллон здесь, баллон здесь. давай. Все его кормят, наверное, возле баллона и клюет. Ну, Ну. там тоже парень таскает потихоньку. Приехал недавно. Так, ладно, все на канале будешь. Запишем. Продолжим рыбалку. Опа, есть. Есть. О. Еще один. Хороший. А? Я, ну поменьше, чем тот был. Ну хорош лопаточек. Ну какой. Иди нахер туда. Леску запутаешь. Леска, да? Ну конечно, чуть. А у вас что, плетенка? Ну. Не, надо леску. Леску надо. Барсик, не злись. Нифига себе. Опять карась. Ну молодец, блядь. Тащи его. О, молодец. Домой уезжает. Уже рыбалку закончил. Сейчас мы улов покажем. Ну вываливай так с ведра сразу что-то. Вот сколько карасей надолбил сегодня. Хороший улов. С 8 утра сидел. Да. Доволен рыбалкой? Конечно. Ну все, красавчик. Приезжайте. Ну, на карася, да? Да. О, как клюет. Ладно. Мы останемся, порыбачим. Мы недавно приехали. Давай, вот, ни хвоста, ни чешуи. Все, давайте всем Да. удачи. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. О, вот это хорошо. Всем пока. Че, Артем, клюет? Что-то затягивает у тебя. Собираемся. Дождик начался. Покажу сейчас вам улов. Пойдем, Артем. В принципе, рыбалка сегодня удачно прошла. Карасика наловили на жареху. Сюда пойдем. Снимай. Ну, вот таких карасей. Один у нас, второй. Вот такие лапти у нас, друзья. Ну, в принципе, рыбалку прошла успешно с Артемом. Еще хочу показать, друзья, вот на эту вещь, смотрите. Вот сколько мусора пособирал по всему берегу. Убирайте за собой мусор. Все это аж попадут в речку, и потом рыба будет зараженная. А мы потом все это будем кушать. Так что все, давайте, подожди, Артем. Если вам понравилось видео, жмите классы, подписывайтесь на канал. Сейчас покажи еще улов деда Сережи. Ну вот тоже в пакете он сколько наложил. Пол пакета. Так, да. Ну все, на этом видео заканчивается. Пока рыбалки у нас только по карасю. Щука не клюет, на карпа запрет, окунь тоже такой отнерестился. Все водоемы закрытые, поэтому приходится пока по речкам, по бурлуку вот ловить карася.